Всем привет! Сегодня мы расскажем вкусный и полезный эликсир от кашля, который у многих пользуется огромной популярностью. Залейте 1 свежий инжир или 3 сушеных стакана молока и поставьте на огонь. Как только молоко закипит, убавьте огонь до минимума и накройте сосуд крышкой. Томите инжир в молоке в течение 40 минут на медленном огне, чтобы плоды полностью отдали все свои целебные свойства. Молоко в этом случае наполовину выкипит и приобретет коричневый цвет и сладкий вкус. Принимайте готовое средство утром вместо завтрака и вечером перед сном в горячем виде. Курс лечения составляет 3 дня. Данный эликсир отлично снимает жар, способствует отхождению мокроты и отхаркиванию. Устраняет хрипоту и кашель, восстанавливает голос и укрепляет иммунитет. Всем успехов и будьте здоровы!